Это у нас первый эфир. Это у нас будете не под я Да, это первый центр. Хорошо. Я, я так понял, что вы куда-то совещание идете. Удачного вам эфира первого. Вы совещание идите? Ну да. С работы. С работы совещание на ВМБД? Сейчас с работой, да. а, я с работы, да. Я был там и там, но сейчас перед тем, как заехал на работу, подписал приказ о создании. Чего? Специального батарона милиции в Полтаве. Слушайте, ну, самое главное сейчас, это вот это перемирие. Берегите себя, ребята. или, или что? Что у вас самое главное сейчас? Самое главное сейчас война. Вот, да, слушайте, мы сделали новую студию. Потому что на самом деле этот эфир должен был выходить еще в 2010 году, когда он конечно только стал президентом. Ну тогда да, же закрыли да, все каналы. И никуда не пустили. А идея осталась. Мы решили ее сейчас как бы немного возобновить. Это праздник Советского Союза. Да. Это не просто Советский Союз. У вас что в милиции лучше? А? Так это еще центральный. Сахарченко делал ремонт. ремонт. У себя? Ну там. Это же вы же видели. Ну, монітор у вас там за тебе є. уже поставили? А, вот этот? Нет, ні, Ну, Там, де наблюдали. За... Всіх наблюдали. Ні, то поставив. Сюди. Все, ми починаємо. Да. Отже, добрий вечір. Це наша перша програма. Ми будемо говорити з Арсеном Борисовичем Маваковим, міністром внутрішніх справ. Передача буде виходити в два заходи. Перша з'явиться сьогодні, ви її вже бачите. І наступна з'явиться в понеділок, 21.50. Добрий вечір, Добрий Борисович. Дякую, що ви до нас прийшли. Добру ночі. Ну, я так понимаю, что вы пришли прямо совещания? Я пришел с работы. С работы. Наша работа – это встреча и... Я просто скажу нашим зрителям, что сейчас уже почти пол-одиннадцатого вечера. Первый вопрос, наверное, который вы слышите от всех, и то, что вот сейчас больше всех волнует. Сегодня огласили перемирие. Да? Условия этого перемирия никто не знает. Вы можете... Сегодня огласили прекращение огня. Так? Ну, да. То есть пока то известно это только одно – прекращение огня. Генеральный штаб транслировал команду У -у -у. Верховного главнокомандующего. Мы понимаем вместе с вами, что в Минске контактная группа э, зафиксировала первый шаг прекращения огня на каких-то условиях дальнейших шагов. Каковы эти шаги, э, детально никто не, не знает, не понимает. То есть правильно ли понимаешь, что мы сейчас прекратили огонь и не знаем на каких условиях это случилось? Ну, по крайней мере, я, я точно не дипломат и я не формулирую эти условия не смысла. Я э, могу примерно понимать Обрисы этого, так сказать, прекращения огня. Можете да? хотя бы описать, потому что люди вообще ничего не понимают. Я вот, вот я даже журналист целый день сидел в интернете, я вообще не понимаю хотя бы объемы тех уступок, на которые мы пошли, или что мы получили за ну, Смотрите, я я не принадлежу к, к той когорте политиков, которая здесь э, говорит о том, что компромисс нужен любой ценой. Я как раз исхожу из того, что цена э, э, мир нужен и важен, и только идиот не хочет мира, да. Но не любой ценой. Поэтому я предпочитаю не рассуждать длинно и умно по поводу, что я одобряю или что я здесь не одобряю в этой ситуации. Потому что важны детальные условия. Здесь есть две вещи. Есть вещь тактическая, эмоциональная, политическая, если хотите. Она может быть не слишком выгодна там, для тех, кто этим занимается как и все события последних там, месяцев, будем говорить. А есть стратегическое. В стратегическом смысле мое глубокое убеждение ⁇ поступательное, спокойное развитие событий на руку Украине. Угу. Потому что пройдет время, этот тиран будет низвергнут по фамилии Путин. Или его перемолит та система, которую он создал, или он окончательно сойдет с ума, его сменит кто-то или что-то еще произойдет. И такая система балансов, которая сложилась сейчас, тот абсурд, который сейчас есть, когда русские танки стоят на территории Украины, стреляют, и мы ведем с ним реальные У -у -у. боевые действия, не в компьютерной игрушке, а в реальности, такое продолжаться длинно не будет. И такое когда-то закончится. Я полагаю, что тот мирный план, который обсуждается, наверное, близок к так называемому Хасавертовскому миру, то есть замороженный конфликт, а, который был Чеч между чечней и Россией. Ну, же помним, что было после этого хазарского мира? Была вторая чеченская. А, была вторая чеченская война, а потом а, опять наступил мир. И это говорит о том, что мы не имеем быстрого решения конфликта вот так за два часа или там за две недели. Увы и ах, этот конфликт на годы, а, из него нужно выходить. Почему на годы? Потому что он готовился годы, а, скорее готовился десятилетия. Да? Ну. Я думаю, что Путин в 2004 году для себя подумал о том, что все-таки надо как-то страховаться от таких действий. И начал степ-бай-степ выстраивать -степ эту линию. А наша политическая элита начала ему а, подыгрывать, вольно или невольно. А, поэтому почему а, я скажу, какие плюсы а, этого мирного, а, не мирного процесса, а прекращения огня. А, прекращают гибнуть наши люди. Которые, в таком количестве, потому что которые, гримили, находятся, мы же которые находятся под постоянным обстрелом, так? И э, мы немножко, так сказать, в, обсто... в обстановке, когда не, не гремит канонада и на нас идут русские танки, немножко можем осмотреться и навести порядок в своих рядах, mm -hmm. подлечить раненых, обменяться пленными, э, такими вещами заняться, да? И это хорошее дело, это нужное. То есть, по сути, мы готовимся к новой, к новой войне, ну, Но, как бы к продолжению войны. Смотрите, вы продолжаете так, как хотите, а я говорю только то, что имею в виду. Угу. Второй момент э, э, минус, по той же причине, что слишком много людей погибло э, за то, чтобы э, не было э, диктата террористов и россиян, которые захватывают нас, чтобы э, ситуация вот так вот остановилась и сказали, окей, теперь мы готовы признать ДНР, ЛНР. Я не думаю, что любые соглашения, которые заключают Украина или ее представители, будут касаться там, признания. Но об этом речь не идет. этой, но... этой ситуации. Да. Поэтому всегда будет публичная часть разговора, даже та, которую я могу позволить себе говорить, и всегда будет не публичная часть, да? Я предпочитаю не говорить всей правды с тем, чтобы не говорить неправду. Но вот в таком рамке, вам скажу, что на мой взгляд любая хитрость, которой мы должны сейчас пойти на разрешение этого конфликта должна быть использована. Вот я надеюсь, что та система договоренности, которую выстраивает президент и те дипломаты, которые ведут этот разговор, это элемент такой себе хитрости, которая на длинной перспективе позволит нам все-таки добиться своего. Вот если ну, то, что гуляет, да, мы, я тоже не знаю подробностей, но то, что многие говорят, что есть якобы готовность признавать некую автономию, что вот эти люди будут там руководить вот этим регионом, да, это часть Украины, но они руководят, мы им даем какие-то даже полномочия, даже ведем с ними уже разговор, потому что, если помню, там даже два месяца назад никакой речи их переговорах с ними не шла. Сейчас мы уже ведем с ними переговоры, признаем их власть на этой территории, и вот исходим из того, что у нас есть вот некая такая зона, и мы туда не вмешиваемся. Такое может быть, на такое пойдут. Смотрите... Этот разговор завела Меркель о том, что в ее понимании федерализация, в нашем понимании децентрализация. И вокруг этого начинают плясать пляски. Децентрализация это то, о чем вы говорите, или нет? Ну, я думаю, что это не совсем децентрализация. Но я не очень понимаю, что ну, говорите, этого нет, слова. нет, То есть мы говорим о определенной Если мы отдаем экономическая... эту территорию террористам, которых мы признаем террористами, это не совсем децентрализация. Смотрите, нет? вот давайте мы раз и навсегда остановимся. Мы различим позицию министра, с которым вы разговариваете, и э, человека, который это оценивает, да? Я говорю с человеком. Как это человек, э, я бы не вел таких разговоров вообще. Потому что для меня совершенно понятно, обладающая массивной информацией, суть этой власти, ее э, донецкой, так называемой нынешней, э, эти ДНР и ЛНР это циничная бандитствующая группа, которая в этот момент времени, последние два дня, помимо, когда русские воевали части с нами, и в нас стреляли, они занимались конфликтом между собой. Эти востоки, эти все эти оплоты между собой, делили металлолом, друг на друга направляли орудия и даже стреляли. Это было последние mm. три дня. Это бандитствующая власть, которая за деньги обслуживает глобальные интересы там, империи зла. Российской Федерации. Российской Федерации. Значит Так вот, на мой взгляд, с такими людьми Ни о чем договориться нельзя условно говоря. Нам мир нужен, нам нужна победа А договоренность с этими людьми, она всегда будет нарушена Это мое мнение, как человека mm -hmm. да? Теперь, если подниматься на той эмоции, которую я имею А моя эмоция основана на том, что я был на фронте Я видел людей э, Живых, потом они были мертвыми Потом они были ранеными И это не проходит единичка, это не два человека Это не три человека, это не двадцать человек в мае Которых мы помним поименно Там, да а это сотни людей уже сейчас, это тех только которых мы знаем, это дает другую эмоцию. А мы платим ту цену за эту войну, которую должны платить. Вообще, нам нужно это точно, нам точно нужна такая территориальная целостность. То есть вы против На этот вопрос должен отвечать каждый человек цены? отдельно. Этот вопрос нужно ответить. Любой ценой. Какую цену ты платишь за, за цель, к которой стремишься? настоящая это цель или нет. Вот в стратегическом плане, еще раз говорю, убежден, Россия не выигрывает. В тактическом плане мы имеем дело с очень разгоряченным обществом и эмоциональными игроками. Каждый из нас и министры, и, и журналисты, и вы, и кто, и кто здесь еще есть, все прошли период: ноябрь, декабрь, Март. январь, февраль. Революция свершилась. Фу, выдохнули. Теперь все пойдет как надо. И вдруг последовал сразу же немедленный захват Крыма. Славянск, Харьков, Луганск, Донецк. Понеслось, понеслось. Я когда смотрю на этот промежуток времени, там, условно говоря, с декабря по, ну, уже сентябрь, да, то просто думаешь, что это, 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 это капец. Это, это, это такой промежуток эмоций и времени. Об этом стараешься не думать, отсекать эту ситуацию. Вот поэтому э, нас подсек на этой ситуации, э, товарищ Путин. Да? Мы предельно слабы, мы раздерганы, мы все устали от, от такой накала эмоций. И вот тут очень важно, таким совокупным общественным созданием Не сделать ошибок. Один человек может делать ошибки, два нет. Э, меньше, трое, четверо, пятеро. Ну, то есть вот такая совокупность. Когда общество поджимает политиков. Э, это хорошо. Да? Политики поджимаются, и даже становятся лучше, чем есть на самом деле. Имеют шанс стать. Вот это надо создать. Поэтому трудно оценить, чего э, то, что сейчас происходит, вот, достаточно трезво. Вот смотрите, мы сами говорили буквально там месяц назад, даже может быть чуть больше, когда вы говорили, что вот конфликт вот-вот должен Там три недели, месяц. Много вы изменилось можете... с тех пор. Да, вот что изменилось. Почему мы сейчас уже говорим про годы? Смотрите. Да. Для себя Российская империя приняла принципиальное решение. Она перестала прятаться и ограничиваться просто помощью сепаратистам, там, деньги, там, патроны и так дальше. Когда они увидели, что находятся накануне разгрома группировки бандитов и наемников, они просто ввели войска. 7-9 тактических, батальонов тактических групп российских войск Но находится. это на правда, что до 6 тысяч находится? Или это, это информация, вот, которая это, это. звучала на закрытом заседании Верховного Рада? Так говорят. И, и, вот смотрите, я назвал количество, да? 6-7 батальон тактических групп. Да? Это может быть э от 4 до 7 тысяч. Угу. Это может быть так. И несколько сотен единиц техники. Это опять же информация. Конечно, которая... и несколько сотен единиц техники. Это правда. Да, эту технику мы видим, она, она присутствует. Она сегодня присутствовала в Мариуполе. Она вчера присутствовала, ну, вокруг Мариуполя на театре военных mm -hmm. действий. Она присутствует под Донецком, снежном, под Иловайском. Мы наблюдаем ее в счастье сегодня. На территории страны был последний выстрел сегодня сделан там, 18:50 когда обстреляли нашу страну. Не с нашей, мы закрыли. Мы четко выдержали условия, мы 18 часов прекратили любые активности. В 18.50 была последняя стрельба в районе Счастье, это на севере Луганской области. И с тех пор, слава богу, пока тихо. Вот вы можете... И там существуют везде российские танки, зенитки, самоходные артиллерийские устройства, грады, ураганы, это все есть. Вот смотрите, у нас как бы уже журналистов... и поэтому что-то изменилось с тех пор, да? Да. Ну, То будет... есть принципиально расклад сил другой: миллион сто семьдесят тысяч российской армии с той стороны, а с нашей стороны годами разбитая армия, выстраивающаяся система вновь образованных батальонов МВД и восстанавливающаяся армия вооруженная. Вот мы что имеем. С нашей стороны 40 тысяч, так, а с той стороны сколько хочешь? И открытая граница. Да, и открытая граница. Вот, вот вам. Вот вы можете описать, смотрите, многие люди. И которые... циничный запад, который ничего не дает. Вот давайте про циничный запад мы чуть позже обязательно поговорим, потому что это отдельная тема. Вот по поводу того, что происходит по ту сторону баррикад, будем называть, да, по ту сторону <къех> фронта. Многие там бывали, журналисты, например, туда это сложно им попадать туда. И есть разные сведения. Одни люди говорят, что это местные жители воюют. Другие говорят, что это террористы, которые возглавили местные жителей. Это россияне, возглавившие местные жители. Вы для себя, как министр, или, возможно, как человек, дали оценку, с кем мы воюем? Ну вот с кем конкретно. Ну, смотрите, сначала это была диверсионная группа, которая подожгла костер и консолидировала на себя протестный весь электорат и этих людей, mm -hmm. которые протестуют против. Украинской власти тех изменений, которые произошли в Киеве в результате февральской, скажем так, революции. А потом туда подтянулись наемники, а потом туда потянулись российские войска. Вот с кем мы воюем. То есть, из ваших слов местное население раз... там вообще Конечно, есть. Кто эти люди, которые воюют? Как... А. Вот вы понимаете, портрет этих людей? Кто этот человек, который берет оружие с той Кто стороны? такие ватники? Вы можете сказать? Смотрите, у меня есть мое мнение: в интервью берем у вас. Как да. вы считаете? Вот опишите портрет. Окей, okay, Ватника да? или там, это, жителя это который... к сожалению очень небогатый или бедный человек так, который находится с невысокооплачиваемой работой так, так. который не всегда ну, невысокого образовательного уровня так, uh -huh. который в этой жизни имеет мало перспективы к развитию или к изменению который не может представить себе такие блага цивилизации, которая дает европейский выбор. И это человек, который полностью поддавлен информационной пропагандой. И человек, которого эксплуатировал долгие годы как раба донецкий олигархический режим имени товарища Януковича с сотоварищами, да, в каждом регионе свой, и которому это нравилось. И... И тут пришла такая развязка, такая новизна в жизни, такое себе рубингудство. Да? То есть приключения. Поиграться, приключения, да, поиграться То есть вы не допускаете, что идейных людей там вообще нет? Допускаю. А, вот такие идеи, то есть что ими руководит, Они, ну, что я Они выдумывают идеи? себе идею, например, там, Великая Россия, там, или Новороссия, угу. там, да, или что-нибудь такое. И говорят, вот, вот наша идея. Угу. По Но по... ни один из них не выдержит там, предметной э, дискуссии там, там, о истоках там, э, славянства, российской идеи, там, славяна Ариев там, или что-нибудь такое. По поводу э, вот, олигархического клана, который вы сказали, да, и по поводу тех людей, которые эксплуатируют этот регион. Ну, мы можем их называть прямо, это люди, которые имеют там предприятие. Мы знаем этих людей пофамильно. Мы знаем Ефремова, мы знаем Ахметова, мы знаем там, других бизнесменов большей части. Они все оттуда уехали. Они в основном сейчас все в Киеве. Mm -hmm. И здесь пересиживаются, пока там идет война. Вы можете объяснить, во-первых, что с этими людьми произошло? Кто они сейчас там? Кто Ахметов на Донецке? Кто Ефремов на, в Луганске? Да? Эти люди, почему они не влияют на ситуацию? Ведь, по сути, их деньги там лежат. Их предприятия, их заводы, их Смотрите, дома. Они ошиблись и заигрались. Причем настолько фатально, что думаю, что до сих пор находятся сами в группе. Когда они заигрались? Вот тот момент, когда. Когда вы... в момент первых протестов после победы революции в Киеве начались такие тихонечко, такие шажочки э -э, инспирированных волнений в Харькове, Донецке и Луганске, угу. и когда местные башки и вот эти вот олигархи из прошлой системы начали потихонечку их подкармливать и заигрывать с ними. Вот я переведу то, что вы говорите, потому что вы как министр. Рейми. правильно ли я понимаю, что э -э, условные Ахметов, условный Ефремов на начале процесса финансировали этот процесс можно ли так я сказать я так не сказал я полагаю так я думаю что Ахметова было достаточно возможностей подавить игру народных бандитов на территории Донецкой области почему это не произошло потому что полагаю он дал неверную оценку ситуации вы с ним виделись тогда вот вы были в Донецке я и видел вы с, ним с ним в Донецке это было уже когда уже там шли полным ходом май, демонстрации, наверное. да. да. А, вы они, вот лично не было. Раньше, раньше это было. Вы задавали ему этот вопрос, Ренат что происходит? Вот вы же а... тут, хозяин Донбасса, да? Смотрите, эти вопросы ему задавали все. Я думаю, что эти вопросы задавал и он себе. И он э, делал для себя выбор, э, как развиваться ситуация. И э, он, как и многие другие, неверно оценили ситуацию. Но давайте гипотически представим другой момент. Вот сейчас мы пока от Нахметова отойдем, можем вернуться к нему попозже чуть-чуть. Э, представим ситуацию. У нас первая мощная волна протестов была в Харькове одновременно в Харькове, Луганске и в Донецке. Так, так. Турчинов тогда послал в третий город трех человек. Там меня послал в Харьков, там Вал, Вал, Валентина послал там в Луганск, а в Донецке, по-моему, был Виталий Ерема, еще кто-то там У -у -у. был из, из ребят. Да, там Вот могу. мы разъехались, да? Дальше пошла оценка ситуации. Там захват здания СБУ. В Луганске, в Донецке захватывал да? администрации да. в Харькове захватывал администрации. Я когда смотрел на нашу администрацию которая проработал 5 лет, как она горела и пылала, это, это было, конечно, ощущение, да. Угу. И, и Харьков на это смотрел, я балдевал тоже. Потому что Харьков это спокойный город, толерантный, да, всегда. И нужно было принимать оценку, делать оценку, риски смотреть. Да? Это было после Майдана. Когда разгон да. Майдана сопровождался жертвами, и милиция была парализована, и все были парализованы, не uh -huh. дай бог. Да? Uh -huh. Я смотрел на это здание, понимал, что в нем находится там 100 провокаторов, половина из которых там просто невменяемые. Да? И нужно было принять решение, там, ты освобождаешь здание там, штурмом или не освобождаешь. Точно так же смотрел на эту ситуацию в Луганске. Валентина Леваченко и так дальше. Да? Дальше. Ну хорошо, я знал глубокую ситуацию в Харькове, я рискнулся на штурм. Мирное задержание, 70 человек ареста, обалдеть можно на тот момент времени. Угу. Сейчас это никого не удивляет. Да, и как бы в Харькове ситуация была погашена. Там, да? Мы достаточно жестко там взялись за ситуацию. Теперь вернемся к Донецку. Ахметов сидит у себя в офисе там, в Донецке, там, дома у себя, наверное. Там идут волнения за несколько километров в центре. Захвачена администрация, и там значит, несколько террористов начинают там, диктовать условия. Угу. Зная, как развиваться события, будет потом. Что бы вы сделали? На месте Ахметова? Нет, на месте власти украинской новой Я не знаю, арестовал бы, наверное, этих всех людей они к, к чему было и призывали Нельзя всех. было арестовать, они забаррикадировались И там сидели и э, выступали это, Я не знаю, что бы я сделал да. ну, Ответьте вы Я бы взял и взорвал бы это здание Вместе с теми террористами, которые были внутри И это была бы Грустная кровавая страница Там погибло бы 50 человек э, К примеру Да? террористов в этом здании которые захватили это здание и здание разрушилось но донбасс это еще его жители были бы целы вот такая логика событий как вам но никто не знал как будет развиваться события все думали да надо выйти минимальными потерями да? так же думал и ахметов и он оценивал ситуацию по другому и его ошибка как и других олигархов донбасса были в том что они не оценили ситуацию. То есть они рассчитывали управлять этим процессом? Они рассчитывали управлять этим процессом. Они, И думали шантажировать что... Киев. они думали, что Киев станет сговорчивее. Они думали, что таким образом они... Был ли прямой шантаж с их стороны? Или намек на шантаж? Я не видел такого шантажа, честно вам скажу. Это, это же все, так сказать, ну, такой разговор смыслов. Вот там так, вот к кому обратиться Киев для того, чтобы регулировать ситуацию на Донбассе? Ну, извечайно, кому? авторитетом Донбасса. Поэтому был круглый стол тогда вот, в Донецке, когда я в том числе там был. Вот смотрите, возвращаясь к этому круглому столу. Но они столу. ошиблись. Они ошиблись. Они, не, они не, не, не увидели, что за этим стоит гораздо более циничная игра э, русских. Смотрите, ошибки Ахметова и этой команды принимаются, окей. Но давайте вспомним, как закончился Майдан. Закончился Майдан, и новая команда пришла к власти. Не только ошибки Ахметова. Ну, здесь, я имею в виду, что вот в этой истории. А здесь в целом общество было вряд ли готово к такому породу событий. Вот про новую команду. Смотрите, закончился Майдан, пришла новая команда и э, зашла на новые должности. Не было ли ошибки в том, что мы, в общем-то, э, отказали представителям Востока принимать участие во власти? В принципе, вообще. То есть вот новой власти нет ни одного представителя ну, Восточный нет, но, кто? Но я. <laughs> Подождите, Арсен... а что вы смеетесь? Но вы я в этой команде. Тычный представитель Востока, я с... Очень... Харькова. С я сказал, вы не типичный как раз представитель. Ну, да? ну и потом Харьков и Донбасс и это разные ну, вещи. Вот знаю еще одного представителя Востока. Зура полосания тоже. Но он не во власти, с да? Харьковым. Я просто к тому, что вам не кажется, что ошибка была еще в том, что мы не дали им понять, что это не только победа тех, кто был на Майдане, это а общая победа всей страны. И не пригласили оттуда. То есть Мустафа, вы хотите сказать, Донбасс не услышали? Нет, подождите, вот, давайте вы не манипулируете. Просто это же факт, что представителей Донбасса в нынешней власти нет. И а не было к ним... А кого бы вы из представителей Донбасса, вы как представитель Майдана, готовы были бы потерпеть ну, и не вынести вперед ногами в первый же момент после того, как... Вопрос ведь не в фамилиях, а в том, что даже не было попытки приехать туда и это сделать там. Это неправда, это вопрос в фамилиях, потому что я назначал 27 милиционеров в 27 областей и видел, как реагировали на это трудящиеся. Как эти всевозможные настоящие фейковые иллюстрационные комитеты, так сказать, копались в биографиях и фактах, или как вы назначили в Донецк, в наш украинский Донецк, человека, который в 1865 году работал у товарища Ахметова? Никогда. И это баланс. Это общество было готово, думаете, к тому, чтобы назначить представителей той системы Донецка кластера. власти? Ну, да. может быть, не той системы, были же другие люди. Вот там генерал Матеченко, генерал комбат Матеченко, да, который вот тоже там. Это местный человек. Но он ведь приглашен был позже. Нет, комбат Матеченко тогда сидел нынешний комбат Матеченко и глава районной администрации нынешней Артемовска тогда сидел в тюрьме. В тюрьме, да, это тоже правда. Да, потом он вышел. И такие... Но ну, это-то очень нетипичные представители Востока, как вы говорите. Смотрите. А кого было назначить? Посмотрите, кто назначен был главами администрации. Назначены были достаточно компромиссные фигуры, которые все-таки были толерантны к этой Донецкой, Донбасской элите, которые должны были выстроить такую коммуникацию. Смотрите, дальше я бы хотел с вами поговорить вот о чем. Есть, появилась нацгвардия, да, в которую вошли внутренние Она войска. Она не появилась, мы ее создали. Она создана была. И... После этого появилось очень много претензий к вам, как к министру, и как человеку, который, в общем-то, курирует Нацгвардию. И появилось очень много вопросов по тому, почему в Нацгвардии есть те люди, в том числе, которые разгоняли Майдан, стояли на Майдане по другую сторону баррикад. Но давайте об этом поговорим в следующей части. А вы залишаете с нами части на выходы в понеделок в 21.50.